Здорово, автолюбители! Сейчас я вам покажу, как быстро привести в порядок ремень безопасности. Вот такой вот у нас грязный ремень. Берете, подвязываете обычной веревкой. Вода, видите, какая грязная течет. И вот так вот медленно проходите. И ремень будет как новенький. Видите, грязь какая с него течет. Вот такой получится результат. Идеальный ремень.